Почему вы говорите, так дорого моя сантехника стоит? Ну потому что не вот такой пиздос. Ну потому что можно ровно сделать, а не вот это вот все. И вот так теперь все выглядит. Заказчица тут у нас рядом сидит. Алиса, как тебе вообще все это? Я в ахере, что это все поместилось. Да. Я счастлива, что мне теперь не придется закрывать воду вручную, потому что все это умеет делать зависит. Алиса, закрой холодную воду. Вот как-то так. Невозможно сделать сказку без риска. Работай как мастер, чтоб не потерпеть фиаско. Чтобы